эфире «Проконсультируйтесь с юристом», в студии Анна Туполева. Январь, как всегда, богат на различные законодательные нововведения. Изменения нас ждут на протяжении всего года. О самых интересных, чтобы перемены не стали сюрпризом, поговорим сегодня с юристом Татьяной Храповой. Она сейчас с нами на онлайн-связи. Татьяна, здравствуйте. И давайте, наверное, начнем с прожиточного минимума. Есть ли какие-то изменения, которые касаются его размера? Здравствуйте, Анна. Как всегда, январь – это самый такой продуктивный для законодателя период, и изменения коснулись практически всех сфер жизнедеятельности людей. Что касается прожиточного минимума, естественно, предполагаемо, эта сумма была увеличена, и с 1 января 2022 года МРОТ по всей стране был повышен. В Ростовской области размер МРОТа, согласно постановлению губернатора, составляет в настоящее время 11 895 рублей. При этом МРОТ для трудоспособной части населения составляет 12 966 рублей, для пенсионеров 10 230 рублей, для детей 12 108 рублей. Хочу напомнить, что МРОТ влияет на назначение заработной платы, для назначения каких-то социальных выплат, пособий при расчете больничного. То есть это такая сумма, от которой зависят очень многие выплаты для граждан. Те суммы, которые вы сейчас назвали, они будут действительны в следующем году, да, получается? Да, это сумма на ближайший год, на 2002. Возможно, в течение года также будут происходить ежеквартальные какие-то изменения. Там есть еще один момент, о котором я читала, когда готовилась к программе. Должникам оставят прожиточный минимум. Вот вы можете пояснить этот момент? Да, это больше касается сферы исполнительного производства, когда приставы сейчас имеют право списывать денежные средства вплоть до 70% от дохода человека, должника, да. А вот правило про то, чтобы должнику оставить вот этот прожиточный минимум, оно будет действовать с января 2022 года и касается того, чтобы человек, сам должник, должен будет обратиться к приставу с заявлением о том, что он просит из всех вычетов, которые происходят с его доходов, это может быть зарплата, пенсия, какие-то иные доходы от других видов деятельности, чтобы не списывались все денежные средства, а оставлялся должнику как раз-таки вот этот вот прожиточный минимум. И это правило действует как раз-таки по заявлению должника, который должен указать, что, например, на такой банковский счет мне приходит зарплата в таком-то размере. Я прошу из этой суммы оставлять мне прожиточный минимум, чтобы я тоже смог нормально функционировать, да. И данное заявление рассматривается приставом, принимает решение только пристав, с учетом интересов и самого должника, и кредитора, и уже со следующего начисления заработной платы у должника должен оставаться вот этот прожиточный минимум. Но здесь существует исключение. Правило о том, чтобы должнику оставлять прожиточный минимум, не действует на те долги, которые связаны с алиментными обязательствами, на долги, которые связаны с возмещением ущерба, причиненного здоровью кредитора, то есть взыскателя, и также не распространяется на те долги, которые связаны с совершением преступления в отношении взыскателя. Все, теперь все понятно. Второй очень важный момент – это пенсионное законодательство. А в этом плане какие есть изменения? Да, в пенсионном законодательстве тоже внесены изменения, например, они касаются досрочного выхода на пенсию. В этом году можно будет выйти на пенсию досрочно, если человеку осталось доработать не более 2 лет. При этом необходимо соблюдать тоже есть условия определенные. У мужчин должен быть страховой стаж не менее 25 лет, у женщин страховой стаж не должен быть менее 20 лет. И тогда у человека есть право выхода на досрочную пенсию. Также изменения затронули назначение социальных
пенсии по инвалидности и страховой пенсии по инвалидности. Здесь такая пенсия назначается автоматически человеку, как только он признается инвалидом. Информация берется из Федерального реестра инвалидов и территориального пенсионного отделения или управления пенсионного фонда, и автоматически это назначение происходит. Татьяна, насколько я знаю, есть еще интересные законодательные изменения, которые касаются водителей авто. Да, для водителей тоже есть важно знать следующее изменение, что для того, чтобы получить водительское удостоверение, или восстановить его, или заменить, или вот когда истекает 10-летний срок, заменить это водительское удостоверение, здесь обязательно будет прохождение и сдача анализов на наличие алкогольного или наркотического опьянения. Без этого анализа водительское удостоверение выдаваться не будет, и это необходимо иметь в виду. Также отменен обязательный техосмотр, то есть прохождение обязательного техосмотра для автолюбителей. Это уже не обязательное правило, остается только на добровольное усмотрение автовладельца, но и обязательный техосмотр остается для коммерческих автомобилей, то есть для организаций или индивидуальных предпринимателей, которые используют различные транспортные средства в коммерческих целях. Например, перевозка грузов или пассажиров. Здесь техосмотр обязательно остается. То есть этот момент, он упрощает все-таки жизнь водителей, да? Да, в использовании транспортного средства в личных целях, если это не юрлицо и не индивидуальный предприниматель, связанный с транспортным делом каким-то, да, вот для обычных автовладельцев уже прохождение техосмотра не обязательно. Что у нас меняется с января месяца в трудовом законодательстве? В трудовом законодательстве тоже есть ряд изменений. Например, они касаются охраны труда. Здесь разрешено и работнику, и работодателю, например, фиксировать рабочие процессы на видео или аудио средства фиксации. Можно каким-то либо другим способом фиксировать эти рабочие процессы. Также для работодателя установлены обязательные условия по фиксированию микротравм. То есть работодатель должен зафиксировать даже царапину, даже ушиб, даже получение какого-то синяка на теле работника. Все это должно быть документально зафиксировано. Также скорректирован перечень по ограничению женского труда. То есть сейчас, когда женщины хотят заняться каким-то как можно сказать, опасным видом деятельности или физически сложным видом деятельности, здесь уже не обязательно проходить государственную экспертизу, потребуется только специальная оценка. Например, женщинам теперь разрешено работать авиационным механиком, что тоже расширяет права женщин. Для работодателей также стало обязательным использование электронной платформы, которая называется «Работа в России». На данной платформе работодатели должны размещать сведения о рабочих местах, вакантных должностях, описывать условия этой вакансии, а также должны быть размещены сведения о предоставлении рабочих мест инвалидам. Это тоже такое важное правило, которое касается расширения прав работников, да, даже при трудоустройстве на работу. И сохраняется как раз-таки правило о введении электронных трудовых книжках, то есть 1 января 2022 года уже не обязательно заполнять бумажные трудовые книжки. И также обязательное условие по введению электронных больничных листов. Татьяна, а у нас есть изменения, которые касаются фермеров. Да, фермерам, то есть людям, которые занимаются обработкой земли, им разрешено строить жилые дома на участках возле земли, которые они обрабатывают. Здесь есть тоже ограничения по этому правилу, то есть этот жилой дом не должен превышать высоту 3 этажей, и общая площадь этого жилого помещения тоже не должна превышать 500 квадратных метров. Это условие создано для того, чтобы не было каких-то массовых застроек, которые бы превышали, как вам сказать, ограничивали бы
использования земель как раз-таки в сельхозназначении. То есть здесь у нас речь идет конкретно о землях сельхозназначения, насколько я правильно понимаю. У меня еще такой момент. На землях сельхозназначения, получается, можно будет строить коттеджные поселки, да, к примеру? Нет, как раз-таки коттеджные поселки нельзя будет строить. Это индивидуальное жилое здание для семьи фермера, который обрабатывает эту землю. Мгм. А какие изменения в банковской сфере затронут интересы населения? Здесь важно учитывать, что Центральный банк взял под контроль количество кредитов и займов, которые финансовые организации могут выдавать населению. То есть будет установлен ежеквартально пересматриваться лимит выдачи кредитов и займов. Но этот лимит тоже не будет касаться, например, тех кредитов, которые будут связаны с залоговым имуществом, например, недвижимостью или автомобилями. И банкам обязательное условие тоже определено, которое говорит о том, чтобы банк предоставлял возможность гражданам получать кредиты в режиме онлайн, то есть через официальное приложение с предоставлением оригинала, с предоставлением документа, подтверждающего, устанавливающего личность гражданина. То есть, а каким образом это будет происходить? То есть копия паспорта без подписи или это будет какая-то электронная подпись? Это будет, например, фотография с лицом, с паспортом, как, например, это делается вот в каршеринговых приложениях, когда можно взять транспортное средство в аренду. Здесь тоже таким образом разрешен, как бы банкам предоставляется такое вот условие, чтобы они могли выдавать кредиты в онлайн-режиме. Здесь есть как бы и условия, которые облегчают получение кредитов, но и с другой стороны есть какие-то опасения в том, что данная система может быть использована в мошеннических каких-то целях организаций или людей, которые могут оформлять таким образом кредиты и не на себя. Татьяна, насколько я знаю, изменения коснутся с этого года и закона о банкротстве. Да, в законе о банкротстве как физических лиц, так и юридических лиц, они связаны с тем, чтобы ускорить процедуру банкротства, заменить какие-то вот этапы этой процедуры более эффективными и перевести собрать 2 или 3 промежуточные процедуры в одну. И здесь предполагается как раз-таки вести рейтинг финансовых управляющих, который поможет выбирать более эффективного финансового управляющего с точки зрения кредиторов. То есть на рейтинг финансового управляющего будет влиять количество проведенных банкротных процедур, размер удовлетворенных требований кредиторов, срок проведения этой процедуры, и вообще качество проведения процедуры банкротства. И здесь фокус внимания сосредоточен на том, чтобы не просто избавлять гражданина от долгов, а находить способы возмещения кредиторов максимальных сумм. То есть сейчас возможности списать долги станет меньше, а способов реабилитироваться и отдать долги будет гораздо больше. Будет такая вот процедура контроля как раз-таки лица, который банкротится, и будут учитываться все обстоятельства, которые будут свидетельствовать о добросовестном поведении должника или недобросовестном поведении должника. Поэтому это необходимо учитывать даже при планировании процедуры банкротства. Как вы считаете, это для банкротов именно хорошо или плохо? Для физлиц это способ подумать, поискать, посмотреть, каким образом все-таки можно возместить убытки, причиненные кредиторам, конечно же. И будет такой уход от формальной процедуры. А если говорить о юрлицах? И для юрлиц это тоже будет способ поискать возможности закрытия максимального количества долгов разными способами. И у юрлиц там очень
тоже ответственное положение, когда любую сделку, любой шаг не только самого юрлица, но и контролирующего юридического лица могут быть все действия контролирующих лиц, они рассматриваются сейчас под микроскопом. Контролирующие лица это могут быть и директор, и учредители, и бухгалтеры, и какие-то иные лица, которые могут влиять на деятельность самого юридического лица. Здесь не только юрлицо, а всех причастных будут проверять. Татьяна, а что с этого года нового в системе исполнительного производства? Ну вот как ранее я сказала, что вводится вот это вот условие, когда должнику оставляют прожиточный минимум по взысканию с долгов с расчетного счета, на который приходят доходы. Татьяна, скажите, а какие изменения в наступившем году коснутся бытовых интересов жителей нашей страны? Одно из таких спорных изменений это касается материнского капитала, когда материнский капитал могут получать не только матери, но и отцы. Здесь требования к отцам аналогичные, как к матери, чтобы было там первый, второй ребенок, третий ребенок. Вот. Но это изменение очень много шума вызвало. Будем смотреть, как это будет происходить на практике. Но право такое отцам предоставляется. Еще какие есть интересные моменты? Есть интересные моменты, касающиеся, например, электронных счетчиков на электроэнергию, так называемые умные счетчики, которые будут самостоятельно передавать всю информацию в управляющую компанию, в связи с чем будет происходить расчет оплаты за электроэнергию. Такие счетчики уже будут обязательными для жилых домов, вводящихся в эксплуатацию с текущего года. Вот. И это обязательное условие будет применяться к тем счетчикам, у которых будет заканчиваться так называемый срок годности. То есть новые счетчики необходимо будет устанавливать нового образца. Кстати, подождите, а про счетчики я еще уточню момент. Вы говорили, для только введенных в эксплуатацию в наступившем году домов это будет обязательным, а в домах старых? Вот в старых домах установлены, например, старые какие-то счетчики. Но у них есть срок годности, есть какие-то даты смены этих счетчиков. И вот в дату, когда этот счетчик нужно будет переустанавливать, нужно будет устанавливать счетчик нового образца. Вот этот вот умный счетчик. Татьяна, я знаю, что свидетельство о рождении с этого года тоже можно будет получать в электронной форме. Да, свидетельство о рождении тоже можно будет получать в электронной форме через госуслуги. И за это будут ответственны органы ЗАГСа района, где проживает или где зарегистрирован один из родителей ребенка. Бумажная форма тоже остается? Бумажная форма остается, вводится вот в цифровом формате, в электронном виде, это свидетельство о рождении. Татьяна, а что интересного с этого года у нас появилось в сфере информационных технологий? В сфере информационных технологий есть нововведение. Теперь российское законодательство требует, чтобы все крупные иностранные компании, у которых есть какие-то, в основном это социальные сети иностранного производства, какие-то глобальные компании, которые занимаются продажей товаров на международном уровне, им всем сейчас выставлено условие о том, чтобы они на территории Российской Федерации организовывали свои филиалы или представительства. То есть те места, куда могут обращаться граждане Российской Федерации с различными обращениями, заявлениями, жалобами. И также их обязывают на своих сайтах иметь страницы и формы обратной связи для российских граждан. В июне 2022 года у нас в стране вступает в силу закон о паспорте болельщика. Вот можете пояснить, в чем его суть? Паспорт болельщика – это как раз-таки тот документ, который впервые был использован в нашей стране при проведении чемпионата мира по футболу. То есть это такой документ, с которым болельщиков пускали на стадион смотреть вот эти вот футбольные матчи чемпионата мира.
Теперь такое условие будет создано для всех и болельщиков, и участников, и лиц, которые причастны вообще к организации спортивного мероприятия или турнира. Всем этим лицам необходимо будет иметь электронный паспорт болельщика для того, чтобы в целях осуществления безопасности на спортивном мероприятии, в целях фиксации лиц, которые посещают эти мероприятия. И получение таких паспортов болельщиков, они могут быть ограничены, если человек, который хочет получить такой паспорт, ранее привлекался к ответственности за нарушение общественного порядка, или иным образом показывал, что этот человек не в состоянии соблюдать меры безопасности. Такое решение может... Я вас перебью. Вот если у меня есть паспорт болельщика чемпионата мира по футболу, то автоматически мне уже будет выдан паспорт в этом году? Нет, автоматически он не будет выдаваться. Это новая процедура, новый документ. А каким Паспорт образом, болельщика берется как аналог. а каким образом его можно получить? Через госуслуги? Да, через портал государственных услуг подается заявление на получение данного паспорта. Татьяна, не могу не спросить о налоговом законодательстве. Здесь какие изменения вступают в силу, начиная с этого года? В налоговом законодательстве тоже внесены некие изменения. Как раз-таки предоставляется новый налоговый вычет на, так называемый спортивный налоговый вычет, на получение физкультурно-оздоровительных услуг. Это и абонемент в спортивные залы, фитнес-центры, в бассейны, все, что связано с физическими занятиями человека. Гражданину необходимо будет обратиться в налоговую службу с заявлением, с документом, подтверждающим факт оплаты данных услуг. И также хочу напомнить, что такой налоговый вычет предоставляется людям, которые имеют официальное место работы, то есть те, которые официально трудоустроены. Также в этом году вступают изменения, связанные с выдачей электронной подписи. Здесь тоже идут на ускорение этой процедуры. Электронную подпись можно будет получить в налоговом органе совершенно бесплатно. И предоставляется еще льготы многодетным семьям при покупке жилья. Многодетные семьи освобождаются от уплаты налогов, если они продают квартиру и в тот же год приобретают новое жилье. Это жилье будет связано с улучшением жилищных условий. И здесь тоже есть ограничения, если ни у одного из членов семьи не будет иной жилплощади, которая превышает на 50% площадь нового приобретаемого жилого помещения. Это все налоговые законодательные изменения? Да. Татьяна, если сравнивать ежегодные законодательные изменения, которые у нас вступают в силу, как правило, в январе, какой можно подвести итог? Все законодательные нормы, принимаемые, они связаны с ускорением каких-либо процедур, вот как в банкротстве, чтобы не затягивать на года какие-то процедуры, с переводом максимального количества документов в электронный вид, создаются платформы, порталы, вот как госуслуги, как эта платформа «Работа в России» для работодателей. Те же самые документы, удостоверяющие личность, начиная со свидетельства о рождении, все вот эти больничные электронные, трудовые книжки электронные, все идет к тому, чтобы максимально в электронный вид перевести все сведения о населении. То есть большими семимильными шагами мы идем к цифровизации, да? Совершенно верно. Хорошо, Татьяна, спасибо большое вам за интервью. Удачи в делах. А время нашего эфира истекло. В студии была Анна Туполева. До встречи через неделю на телеканале Дон 24.